У спорткомплексі Одеської харчової академії 3 травня пройшов традиційний відкритий турнір з рукопашного бою. Організатором цих змагань виступила Одеська обласна федерація за підтримки Української Федерації рукопашного бою. Это традиционный турнир, посвященный 9 мая, победе Великой Отечественной войне. На турнир обычно у нас собирается 500-600 участников, но, к сожалению, после вчерашних событий количество участников будет где-то человек 200. Турнир посвящен, в первую очередь, спорту, но ну и патриотическому воспитанию молодежи. У загальній програмі турніру був передбачений і спеціальний майстер-клас для одеських журналістів, яким останнім часом все частіше доводиться думати про власну безпеку при виконанні своїх прямих службових обов'язків. По просьбі Одеської федерації рукопашного бою і журналістів Одеської області ми договорилися, що з Дніпропетровська з Києва з'їдуться мастера. Вот и покажут мастер-классы для журналистов, так как на сегодняшний день в горячих точках и нашей страны, и за рубежом показали, что правовая база журналистов сейчас отходит как бы на последнее место, потому что видим и заложники берут людей, и бьют независимо от карточки, телевидения и цвета кожи. Поэтому... Мы сейчас хотим предоставить мастер-класс журналистам, чтобы они имели хотя бы какую-то начальную физическую подготовку, потом моральную и хотя бы какую-то начальную базу для того, чтобы как идти домой, как возвращаться, как обходить тот же угол, как заходить в подъезд потому что на сегодняшний день, судя по статистике, сколько журналистов, более 250 получили травмы, есть погибшие, то наша долг и обязанность не только помогать и в подрастающем поколении, правоохранительным органам, ну и журналистам в первую очередь, потому что это голос страны и наша обязанность сохранить их жизнь и обезопасить по возможности. Девиз нашей федерации – это «Остановим агрессию». Сейчас мы еще добавляем «Остановим агрессию вместе». Поэтому по существу как бы в наше время сейчас этот девиз и воплощается в жизнь. Во-первых, есть масса, масса приемов, которые можно уйти от конфликта. Это прежде всего. Но, допустим, не всегда это получается. Бывает, что агрессор очень жестко себя ведет и может воздействовать физически. Поэтому здесь журналист тоже должен правильно подобрать тот или иной вид защиты, для которого агрессор, скажем, ну, или отстанет, или понесет какой-то незначительный урон. Но тут нужно тоже понимать, что если вы превысите возможности физического воздействия, то это уже как бы то есть нарушение и правовой какой-то там, правовых вопросов. Вот. Поэтому сейчас вот на ковре девчонки там и журналисты отрабатывают как раз те приемы, которые можно и воздействовать, и зафиксировать нападающего, ну и в то же время не нарушая каких-то правовых норм. Змагання на одеському турнірі з рукопашного бою проходили у 55 номінаціях в легкому та повному контакті серед чоловіків та жінок, а вік учасників коливався в межах від 6 до 43 років. Скажи, пожалуйста, як тебе зовуть, сколько тебе лет? Мені 7 А Як давно ти займаєшся цим видом спорту? Два роки. Ти взагалі з Одеси, ти часто участвуєш в таких соревнованиях? Я з Одеси. первые соревнования тогда уже были? Были. Как ты себя чувствуешь? Ты выиграла соревнования, смотрю, ты грустная, устала? Нормально чувствую. Поздравляем тебя с победой. Спасибо. Незважаючи на напружену ситуацію в країні та в Одесі, зокрема, турнір в Одеській харчовій академії зібрав більш ніж 200 учасників, серед яких було і 15 майстрів спорту. Окрім індивідуальних призів, були розіграні також командні кубки, за які змагалися представники шести областей України.